свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Пузыри. Пеппа и Джордж пьют апельсиновый сок. Какие шумные свинки! Джордж, смотри, какие пузырьки! Я могу сделать большие! Пеппа умеет делать пузырьки в соке. Пузыри! Джордж тоже хочет попробовать. Пеппа, Джордж, играть с едой нехорошо! Извини, папа. Пеппа, если любишь пузырьки, иди поиграй в мыльные пузыри. Да, мыльные пузыри. Джордж, идем поиграем в саду. Пеппа учит Джорджа надувать пузыри. Раз, опускаем палочку внутрь. Два, набираем воздух и дуем. Джордж, теперь давай ты. Опусти палочку внутрь, подними, набери воздух и дуй. Джордж старается, но у него не хватает сил. Джордж, нужно дуть сильнее. Я знаю, как Джорджу надуть пузыри. Опусти палочку внутрь, подними вверх и помаши ей. Пузырь! А еще лучше будет побегать. Подожди! Джорджу нравится надувать пузыри, а Пеппе нравится их лопать. Я обожаю пузыри. Ай-яй-яй, вся жидкость кончилась. Папа, мама, жидкости не осталось. Ничего, Пеппа, у меня есть мысль. Мама-свинка, принеси ко мне ведро. Да, папа-свин. Пеппа, принеси мыло. Да, папа-свин. А Джордж принесет теннисную ракетку. Ведро и мыло? И еще ракетку? Зачем они папе-свину? Сначала нальем воды. Теперь мыло. А теперь теннисную ракетку. Спасибо. Вот, смотрите. Папа-свин приготовил новую жидкость. А ну за мной! Осторожно, папа-свин, не поскользнись. Все хорошо. Ты цел, папа-свин? Да, все хорошо. Ого! Папа-свин надул самый большой пузырь. Я разлил всю нашу жидкость. Как же нам теперь играть в пузыри? Зато мы можем попрыгать в луже. Вот. Из жидкости для пузырей вышла отличная лужа. Ура! Пеппа обожает прыгать и скакать в лужах. Эй, смотрите, из-за папы в этой луже тоже пузыри. Пеппа обожает прыгать в лужицах с пузырями. Все обожают прыгать в лужицах с пузырями.